Процесс развития человечества на нашей планете Земля без секса невозможен, потому что мы все родились благодаря любви наших родителей, наши родители родились благодаря любви дедушек, бабушек, дедушки, бабушки родились благодаря любви прадедушек и прабабушек, и в начале всего этого пути стоял Манас с его прекрасной женой Энесай. И так наш народ развивался в течение многих тысяч лет, и на сегодняшний день этот вопрос уже может быть решен. Конечно, нам нужна нормальная семья, а нормальная семья – это нормальные отношения родителей и дети. Без этого, без секса, без вопросов, которые задаете вы, дальнейшая жизнь невозможна ни в Кыргызстане, ни в какой другой стране. Поэтому относиться к этому нужно правильно и понимать. Если вас научили правильно, вы правильно к этому вопросу будете относиться. Давайте будем, понятная проблема, люди постоянно обращаются с этой проблемой и ко мне как специалисту в медицинский центр Кыргызской государственной медицинской академии. Проблема понятна. Дело в том, что статистика сегодняшнего дня говорит о том, что не только в Кыргызстане, и в Казахстане, и в Российской Федерации, и в зарубежных странах около 80% разводов. В чем причина? Я назову несколько таких самых серьезных причин. Это прежде всего развитие человечества. Люди хотят только удовольствия, люди не хотят трудиться, люди не хотят слышать друг друга и как-то пытаться замириться. Любой самый небольшой конфликт в семье тут же заканчивается: я с тобой разведусь, ты мне не нравишься, до свидания, я найду себе другую. А вот поиск другой затягивается, потому что люди уже становятся менее уверены. А вдруг я встречу такую же нехорошую, как моя бывшая жена, а вдруг встречу такого же мужа, который любит к рюмке, допустим, приложиться. И вот этот страх заставляет людей более внимательно и серьезно относиться к повторным брачным процессам. Да? Это первый момент. Второй момент – наша несдержанность и нетерпимость. Мы не хотим и не можем мириться с какими-то совершенно другими людьми. Ведь ваш муж воспитан в другой семье. А раз он воспитан в другой семье, у него есть другие рамки поведения. И вы должны присмотреться к нему. Тогда, приспособившись друг к другу, мы с вами получаем нормальную, хорошую семью. Представьте себе, что мы заходим в новый дом и поднимаемся по перилам вверх. Ай! Что произошло? Заноза мне попала. Перила новые, рабочие не успели зачистить это. Прошел 1 год. Мы опять с вами заходим в этот новый дом. И что делаем? По перилам рукой раз, 2, а они гладкие, они полностью отполированы. Всего за 1 год. Если вы будете нормально жить со своим избранником или избранницей 1 год, вы уже притретесь к нему, приспособитесь. Возникнут какие-то серьезные основания, они будут усугубляться для того, чтобы развестись. Но с другой стороны, если вы сможете преодолеть эти трудности, вы наоборот станете как можно ближе и плотнее друг к другу, вы будете единым целым. Потому что ни женщина без мужчины, ни мужчина без женщины родить ребенка не может, сколько бы они ни старались. Доказательство этому – гомосексуализм, как мужской, так и женский. Никакого развития, мгновенная смерть. Семья завершает в старческом возрасте свою жизнь, а наследник это не остается или наследница. То есть человечество дальше не двигается. Это тупиковая ветвь. Поэтому только нормальная и здоровая семья, нормальные отношения. И прежде всего любовь нами должна двигать. Вот этому, конечно, нужно учиться, конечно, нужно знать. Вы приходите на завод и говорите: я хочу работать на этом прекрасном станке с числовым программным управлением. А ты компьютер знаешь? Нет. А как ты будешь на кнопки нажимать? Как ты будешь выпускать такие прекрасные детали? Даже вот такую обычную авторучку. Это же надо сколько труда в нее вложить, чтобы научить на станке выпускать там всего 4-5 деталей. И вот этот мальчик или девочка проработали в течение скольки? 1 года на заводе. Научились этому всему. Они выпускают вот эти прекрасные ручки. Мы ими пользуемся и очень довольны этим. То есть надо уметь приспособиться, надо четко знать, чтобы кто-то этому научил. А как? Вы родились, и вы уже знаете, как вы живете? Посмотрим на животный мир. Животные знают. У них это заложено в программе. Так давайте тогда будем считать себя не людьми. Мы же люди, значит, мы должны четко и ясно знать. Обучили нас этому, мы это умеем. Не обучили, мы этого не умеем.
Конечно, вредно. Конечно, вредно. В советское время, да и после советского времени, в дни независимости нашей республики, очень много людей обращались ко мне. Я в командировках, постоянно в командировках, развелся, женщину найти не могу постоянно, что мне делать? Конечно, нужно каким-то образом удовлетворять себя. Никто от этого не застрахован. Но если у тебя рядом находится любимая женщина, и ты удовлетворяешь себя где-то в ванной, закрывшись или в туалете, то это приводит к тому, что женщина остается неудовлетворенной, возникает конфликт, скандал и конечный результат – развод. Ни о каких детях, ни о какой совместной семейной жизни речи быть не может. Значит, женщина, которая удовлетворяет себя таким же образом, как и мужчина, она выпадает из системы построения нормальной семьи. Если она этого делать не будет, она обязана найти себе другого партнера, хорошего, нормального человека. Хороших людей намного больше на этой планете, на этой земле, в нашей республике. Поэтому надо искать. А что нас заставляет искать? Повышенный гормональный фон. И если мы расслабляемся самостоятельно, значит тогда у нас нет желания искать себе партнера. Вот и весь ответ. Надо искать человека, который вам нравится, создавать семью и жить вместе. Только коллективно, с семьей мы сможем получить полноценную жизнь. То, что делали наши родители, наши деды и прадеды. Вы смотрите на это только таким образом, ничего нового нет. Если вы собираетесь прожить свою жизнь одна или один, конечный результат будет, вы остались без детей, без семьи. И все. Ну хорошо, вы прожили свою жизнь, вы довольны. Таких единицы. Основная масса все-таки хотят иметь и папу, и маму, и дедушку, и бабушку, и прадедушку, и прабабушку по возможности. И хотят, чтобы их дети были такие же. Значит, секс сам по себе делится на 3 категории, скажем так, условно. Да? Условно, конечно. Прежде всего, это нормальный секс, благодаря которому рождаются дети. И семьи живут счастливо, до глубокой старости, имея и детей, и внуков, и правнуков, и праправнуков. Второе – это оральный секс, который приносит удовольствие процентов на 70% по сравнению с нормальными сексуальными отношениями. И третье – это мастурбация, которая приносит примерно 50% того, что может принести нормальный человеческий половой контакт с мужчиной и с женщиной. Выбирайте сами. Если вы удовлетворяете себя тем, что вы смотрите порнофильмы, значит, у вас пропадает интерес к нормальным человеческим отношениям. Если вы смотрите порнофильмы с садизмом, значит, вы еще глубже уходите в эту тему и становитесь кем? Порнозависимыми. А раз вы порнозависимы, значит, каким образом вы сможете создать нормальную семью? Вы начинаете искать себе нетрадиционные формы сексуального удовлетворения. Вы начинаете совершенно ненужные движения, которые отвлекают вас как от работы, так и от семьи, и от человеческих нормальных. Вы скрываете это. Или наоборот пытаетесь демонстрировать это. Вот я такой, вот я там гей, допустим, да, или лесбиянка. Ну, пожалуйста, никто же не запрещает. Законов нет о запрете. Но это противоречит моральным устоям нашего кыргызского общества. А раз это противоречит, это идет против семьи. Семью нам привели и завещали наши предки. Зачем надо что-то новое создавать? Хочешь этим заниматься, закройся и спрячься. Но если ты этим занимаешься, гормональный фон снижается, желание восстановить нормальные человеческие отношения, семью создать пропадает. Вот и все. Вот смотрите. Значит, к большому сожалению, эта неудовлетворенная женщина страшна в своих поступках, потому что она не удовлетворена. Я вас поманил прекрасным блюдом, мантами, а дал попробовать только одну манту, остальное забрал себе. Вы возмущены? Это что за хозяин, который гостю дает маленький кусочек только от блюда попробовать? Естественно, я начинаю возмущаться. В гости к вам уже не хочу идти. Потому что вы мне дали только одну манту попробовать, а я рассчитывал 5 съесть. То же самое и здесь происходит. Мужчины очень много работают. Они должны содержать семью физически. Давайте подойдем с точки зрения физиологии, с точки зрения медицины, может быть. Тестостерон. Пока о мужчинах. Это гормон, который вырабатывается тестис яичками.
он рассчитан на два основных направления. Первое – это исполнение половой функции, и второе – это физическая работа. Что было с рабами в Америке? Их заставляли работать от восхода солнца до заката, и они вообще не занимались сексом. Почему? Потому что у них не было сил. Кормили их раз в день, они отсыпались и утром опять на работу. То есть физических сил для этого у них не было. Для того, чтобы рабовладельцу увеличить количество рабов, что они делали? Они им давали день отдыха. И они ничего не могли сделать. 2 дня отдыха они начинали шевелиться. И только на 3-й день они начинали заниматься своими прямыми обязанностями. То есть сексуально развиваться. За счет этого рождались новые рабы, и так это все продолжалось. Здесь, в современном обществе, слава богу, рабов нет. Значит, что мы с вами должны? Ритм соблюдать. 8 часов отработал, 8 часов отдыхаешь, 8 часов спишь. Я имею в виду активный отдых, занимаешься семьей, гуляешь где-то, ходишь в какие-то секции, развлекаешься, занимаешься любовью, потому что вы же получаете от всего этого удовольствие. Давайте я вам сейчас удавку накину на шею. Ровно через минуту вы запросите воздуха. Почему? Потому что без воздуха вы жить не можете. А я вам не дам еды. Ровно, значит, через несколько часов у вас заучит желудки, вы захотите кушать. То есть то же самое здесь. Если вы 16 часов в день работаете, о каком сексе идет речь? Вы 99% своей половой активности потратили на физическую нагрузку. Да, вы заработали мешок денег. Да, вы от этого счастливы. Но о каком сексе идет речь? Женщина то же самое дома. Переходим на женщину. С мужчиной понятно, да, он на работе. А женщина домохозяйка, она с детьми. Это что, легкий труд? Утром проснулся ребенок, заплакал, побежал одного. А если 2, а если 3, а если 4, а если 5, а если еще больше детей, то изнашивается полностью, и глубокой ночью, свалившись, когда уже все спят. О каком сексе может идти речь? Значит, что нужно делать опять? Возвращаться к ритму 3 × 8 = 24. 8 часов работаем, 8 часов удовольствие получаем, кушаем, гуляем, дышим, развлекаемся, смотрим кино. Это все удовольствие. И 8 часов спим. Сон нужен для подзарядки энергии нашей. Без сна мы тоже через несколько дней превратимся в очень нервных людей и не в состоянии будем жить нормально. Значит, если вы готовитесь к сексу, запланируйте это себе. В каждом возрасте своя активность. Юноши могут заниматься этим каждый день. Глубокие старики могут заниматься этим раз в месяц. Это зависит, опять же, от уровня тестостерона, который вырабатывается у мужчин, и эстрогенов, которые вырабатываются у женщин в яичниках, гормоны. И именно эта разница, а на сути своей совершенно одинаковая, посмотрите на мои руки, и дает возможность полноценного объединения. Женщины получают тестостерон, мужчины получают эстроген. И за счет этого рождается счастье, ваши дети. Это нормальный процесс. Все остальное – девиация. Что такое девиация? Отклонение, искривление нормального пути. Ну, вот как-то так. Давайте отнесемся к этому спокойно и по-человечески. В 16 лет вас не интересует, кто ваш сексуальный партнер. Это может быть глубоко пожилой человек, это может быть молодой человек, это может быть забор. Недаром на заборе пишут всякие неприличные слова. В 20 лет вы уже начинаете выбирать. Я хочу это, а может быть вот то. А вот то мне больше всего. В 30 лет гормональный уровень все снижается и снижается. Я уже чего хочу? Какая дискотека? Я хочу дома посидеть, у меня рядом жена. Ну-ка иди сюда, приготовь мне любимый плов. Поел плова, какой секс? Значит, секс должен быть когда? До плова. Вы понимаете? После этого плов готовится, позанимался хорошо сексом с удовольствием, плов подоспел, покушал, выспался, отдохнул, получил удовольствие. Так же самое и женщины. Если она обожглась один раз на первом муже, она начинает комплексовать совершенно правильно и пытается найти человека, который противоположность ее мужу. Значит, надо что делать? Искать. Если она мастурбирует, она перестает искать, у нее снижается фон. Если она опустилась, она перестает за собой следить. Значит, все это приводит к снижению половой активности. Давайте быть честными. Значит, активность половая – выспаться, отдохнуть, настроиться и решать проблемы. Кроме вас, ваши проблемы решать никто не будет.
Вы придете к врачу нормальному, он вам так же самое это все объяснит. То есть настройтесь, соберитесь силами и решайте эти проблемы. Если не будете решать, вы останетесь, к большому моему сожалению, у разбитого корыта. Дать возможность жене как можно больше отдыхать перед этим. Мы об этом уже вот разговаривали немножко раньше. Значит, прежде всего нужно что? Равные условия создать. Муж пришел с работы, завалился на диван и смотрит телевизор. А жена что в это время делает? Разогревает заранее приготовленный обед, с детьми занимается, а потом, когда муж отдохнул, ему что-то там захотелось, он ей кричит: иди-ка сюда, давай будем это. Какая это может быть? Надо же время, надо сосредоточиться, значит, нужно заранее договориться. Утром сказать: дорогая, я хочу сегодня с тобой полюбить друг друга. Ушел на работу, пришел с работы, второй раз надо сказать: ты готова к этому? Она уже забыла. Ты готова к этому? Ой, я забыла, замоталась с детьми. Ну хорошо, я еще 2 часа тебе дам. И вот когда она морально к этому будет готова, тогда, если мы с вами договорились встретиться, мы встретились, мы работаем с вами сейчас, правильно? А я взял и не пришел. Или вы взяли, застряли в пробке, как вы мне звонили. И готовое дело, мы с вами не решили то, что мы хотим. Поэтому ни мужчина отдельно, ни женщина отдельно этот вопрос решить не могут. Этот вопрос решается только мастурбация. А если мы говорим о нормальной семье, то надо договариваться, умение договариваться. Спросите своих стариков-родителей, те, которые всю жизнь вместе прожили. Они сразу скажут: я как мой муж. Бабушка скажет, а дедушка скажет: я как моя папашка, жена, правильно? Вот и все. Это же такие вещи, они на глазах, на виду. Нам нельзя, чтобы нас сбивали вот в этот криминал, чтобы в негатив сбивали. Все должно продолжаться так, как это продолжается тысячи лет. И это проверено временем. А все то, что новое приходит, это не всегда нас заведет туда, куда надо. Если улучшить семью, вперед, я за. Потому что существует у человека, смотрим на меня, существует у человека 5 органов чувств. Первое чувство – это зрение, оно дает 80% информации. Второе чувство – это слух, оно дает 9% информации. Третье – это запах, 6% информации. Четвертое – это вкус, язык ваш, манты определит или плов. Это 3% информации, и всего 2% информации дает тактильная чувствительность. Все, ваша кожа и волосы. Вот у меня на голове мало волос, а у вас, ученые посчитали, 120 тысяч в нормальном состоянии. И вот я сейчас вижу, как по вашему волоску божья коровка ползет. И что вы делаете в этот момент? Пытаетесь ее сбросить. Вы представляете, какая высокая чувствительность у ваших 120 тысяч волос? Они чувствуют, что божья коровка, она ничего не весит. Она ползет, и вы ее уже сбрасываете. Конечно, когда вы что-то смотрите, 80% зрения, у вас сразу происходит возбуждение. Если я вам покажу кусок мяса, 100 лет назад великий Иван Петрович Павлов что с собаками делал? У него слюна бежит. После этого он что делал? Кусок мяса на тарелке и отгораживал стеклом, закрывал стеклянным колпаком. Для чего? Чтобы собака понюхать не могла. И у нее все равно бежала слюна, потому что она видела мясо. А потом ей приносили кусок картона. И на картоне было нарисовано, что мясо. И у нее все равно текла слюна. Вот и вам и на телевизор то же самое. Вот давайте выберем, ваша жена или телевизор. Вы что выберете? Всех сразу выбирают жену или мужа. Это же нормально. Если мы рекомендуем эротику, даже не порнографию. Порнография – это крайняя степень эротики. Это не то, что нам нужно. Эротику мы рекомендуем пожилым людям. Людям, у которых травмированы какие-то посттравматические расстройства, снижение половой активности. Люди, у которых пережили инсульт. Люди, которые пережили инфаркт и продолжают жить. У них степень возбуждения намного ниже, потому что количество вырабатываемого гормона страха, адреналина перехлестывает это. Если я боюсь, представьте себе, молодая пара занимается любовью, и вдруг над ними кто-то с топором встает. Это все, любовь закончилась. Сразу закончилась. Люди испугались. Так вот, таким людям надо эротические фильмы, чтобы настроиться. И вот той жене, которая не хочет, ей нужно настроиться. Вот то, что до этого был вопрос, который я ответил. Поэтому важен настрой. Мы пришли с вами в спортзал, мы настроились, позанимались.
Мы пришли с вами в школу, мы настроились и позанимались. Мы договорились с любовью заниматься. Мы настроились и получили от этого удовольствие. Оба, не один. Иначе это эгоизм, иначе это опять тупик. Это два принципиально разных момента. Красота бывает совершенно разная, в отличие от сексуальности, которая бывает только одна. Давайте рассмотрим, что такое красота. Мы с вами в африканском племени. Африканское племя, молодая девица 18-летняя, выбивает себе клыки, точит себе на треугольник зубы для того, чтобы быть красивой. Кто из вас готов это сделать? Никто. Потому что в Африке это принято. Это их критерии красоты. Мы с вами, где еще, допустим? В Японии. Японские женщины учатся ходить семенящими вот такими шагами. Что-то я не могу себе представить ни одну нашу красавицу, которая вот так вот будет ходить, семенить ножками на вот такой вот еще и платформе. Тюк-тюк-тюк. Это не культура, не нашего народа. Значит, у нас в народе что-то принято такое, что мы считаем красотой. Это показывает то, что по телевизору, это то, что показывают на экранах, то, что в газетах публикуется. Вы всегда прекрасно знаете, вот эта девушка красивая, а эта девушка не очень красивая. Понятие красоты может быть абсолютно разным. В нашей стране это одно. Поэтому существует что? Конкурсы «Мисс Мира». Поэтому и выбирают что-то усредненное. Я смотрю на эту бразильскую красавицу, но она мне совсем не нравится. Наша нарынская девушка с этим красным, таким сочным рисунком на щечках, она мне намного более приятна, чем какая-нибудь бразильская или какая-нибудь, допустим, чилийская девушка, потому что я их культуры не знаю, я их мало вижу, и мне же надо привить это чувство красоты, и вам так же самое. Это то, что касается красоты. Теперь давайте будем смотреть, что такое сексуальность. Мартовские коты, дико орущие в марте месяце, это сексуальность? Конечно. А за счет чего? Возьмите валерьянку, раскидайте ее на ватке, и соберется со всей округи куча котов. Почему? Запах валерьянки точно такой же, как запах течки у молодой кошки, которая хочет. Так она еще и будет выбирать. Вот тут вступает понятие красоты. Один кот подошел, она ему хрясь по морде лапой с когтями. Кот убежал. Другой подошел, этот мне больше нравится. А подошел третий, так она и второго забыла. То есть, опять, понятие красоты и в животном мире, и в человеческом, это может быть абсолютно разное. А вот сексуальность – это одна. Гормон выделяется – я хочу. Гормон не выделяется – я не хочу. И теперь мы управляемся с вами не низом живота, будь это мужской или женский, мы управляемся с вами мозгом. Мозг вам дает команду. Хочешь, но не можешь – иди в спортзал. Хочешь, ищи себе нормального полового партнера и занимайся с ним любовью, родите детей, растите дальше. Не хочешь, занимайся всякой гадостью. Этого тоже, к сожалению, добра хватает, та же порнография, например. Значит, сильно они различаться не могут, потому что вы женились и знали друг друга, выходили замуж и знали друг друга. Если вы, конечно, украли друг друга, это другой разговор, вдруг сразу с головой об стенку стукнулись. Это большие проблемы. Воровство невесты, это всегда приводит к большим проблемам. Девушка боится, и очень много потом обращаются к специалистам, к сексопатологам, психиатрам, психологам, психотерапевтам по решению этого тяжелого вопроса. Почему? Потому что ребенок, молодая девушка испугалась, и молодой юноша испугался, и все, и у него, я уже этот вопрос обсуждал с вами. Если любовью занимается пара, а рядом вдруг встает кто-то с топором, то вы меня извините, какой любви речи быть не может. То же самое здесь. Вы украли невесту, значит, получаете, будьте любезны, катастрофу в сексе. И если вы рассматриваете это как одноразовый секс, только для того, чтобы ты мне родила ребенка, это будет несчастье. Значит, отношение мое к девственной плеве абсолютно хорошее. Значит, девственная плева – это рудиментарный орган, который существует с момента рождения. Он был у вашей мамы, у вашей бабушки, у вашей прабабушки, у Елены Сави великолепной он тоже был. Поэтому ничего мы с этим сделать не можем. Если вы занимались
мастурбацией вы могли повредить девственную плеву. Если вы занимались сексом или, не дай бог, произошло изнасилование, конечно, в таком случае у вас повреждена девственная плева. Что я вам могу сказать? Теперь давайте отнесемся к этому с другой точки зрения. Прошло несколько лет, и вы стали мамой, и вы уже не девственница, но зато у вас есть прекрасный ребенок, девочка или мальчик. Вы как думаете о девственной плеве? Ну, было и прошло. У вас были молочные зубы? Были. А где они сейчас? В спичном коробке? Если у кого-то. А то и повыбрасывали это. То есть у вас были ногти, но вы их стрижете постоянно. У вас были волосы. Вам, может быть, родители показывали. Вот смотрите, когда ты родился, вот этот нежный пучок волос. А сейчас у вас прекрасные волосы другие. Я не могу этим похвастать, к сожалению. Но это уже другой вопрос. То есть девственная плева, она несет принципиальное значение только в наших умах. Во многих народах, опять, давайте к Африке обратимся, там специально решают девственности девочек, чтобы этого не было. Более того, вырезают малые половые губы. Страшная травматическая операция, страшная. А для чего это делается? Для того, чтобы она никакого удовольствия не получила. Эта страшная травматическая операция делается для того, чтобы женщина не устраивала своему мужу проблем. Вот муж есть, и ладно. Вот, пожалуйста, это культура совсем другого африканского племени, африканского народа. А мы-то к этому вот как относиться должны? Не говорите никому про это. Найдите себе хорошего человека. Он не будет вас любить за девственную плеву, он будет вас любить за то, кто вы есть. За вас. В этом смысл. И какого ребенка вы ему родите? Ведь половина будет ваша, половина вашего избранника. В этом смысл, а не в девственной плеве. Я так понимаю. Совет дам только один, который всех нас касается. Вы любите друг друга. Вот относитесь просто с любовью к ближнему своему. Вот кто рядом с вами сейчас есть, посмотрите на него и скажите, как я тебя люблю. И понимаете, вот это вот, чтобы это не шуткой прозвучало, а на самом деле очень серьезно. И вас окутает какое-то тепло, вот такое вот. Вот я тебя очень люблю. Спасибо. Как-то так.